Американские военные атаковали 16 иранских кораблей в районе Ормузского пролива. Об этом сообщили в командовании вооруженных сил США. Операцию провели после сообщения о том, что Тегеран мог установить несколько десятков морских мин. Ранее президент Соединенных Штатов Дональд Трамп заявлял, что они должны быть немедленно обезврежены. В корпусе стражи Исламской Республики напомнили, что намерены использовать ракеты и подводные лодки с целью заблокировать проход морским судам США и их союзникам. По данным консалтинговой компании Кеплер, этот маршрут имеет стратегическое значение для мировой экономики. В прошлом году через него ежедневно проходило около 13 миллионов баррелей нефти, что составляет более 30% от общего объема ее морских перевозок.